Кровотечение. это что? Это артериальное кровотечение. Какое еще? Венозное кровотечение. Может ли быть жизнеугрожающим кровотечением скальпированная рана? Я упал, где-то протесался немножко. Да. Может, да. Если, может, если поверхность рядом с венами, с артериями, шея, что-то там на сгибах. Жизнеугрожающее кровотечение это обычно, обычно не объем ранения, обычно это глубина проникновения чего-то. То есть мы говорим, что у нас есть кожа, эпидермис, дерма, да, их питают капилляры. И если мы имеем в виду скальпированное ранение, стесались, то чаще всего мы имеем в виду капиллярное кровотечение. От капиллярного кровотечения нас защищает наш же организм. В смысле, он вырабатывает определенные вещи, которые способствуют заросту сосудов, то есть тромбированию их, да, улавливаются тромбоциты, фибринная сетка, и это все прекрасно. Просто в том, что мы можем попасть под воздействие инфекции, да, и мы привыкли к тому, что эту инфекцию мы можем что сделать? Побороть. Побороть такими элементарными вещами, которыми э, можно целую ванну уже набрать да, в медицинских частях. Это э, перекись водорода и хлоргексидин. Потому что все его несут, все знают, что оно существует, и соответственно все потому и решают, что вот этим можно побороть кровотечение. Этим можно побороть элементарную инфекцию. Да, согласен, если мы где-то порезались, где-то проскочили, там, велосипедная травма, да, то есть можно и перекись водорода, и хлоргексидин. Вопрос в том, что если кровотечение опасное, жизнеугрожаемое, то его интенсивность не дает нам возможности использовать антисептики. Чаще всего интенсивное кровотечение венозное и артериальное, оно же может быть и паренхематозное, оно может быть из э -э, рассеченной мышцы. Может быть из органов паренхимы. Поэтому э, чаще всего мы видим смешанное кровотечение. В любом случае, если задета вена или артерия, в любом случае задет капилляр. По этой причине, если вы хотите найти, хотите найти э, крововыток, то вам нужно сначала доступ к ране. Доступ к ране осуществляется с помощью чего? Как можно найти рану? Доступ к ране. Как я могу? Вот, вот у меня рана, вы ее видите, да? Вы всегда видите рану на одежде. То есть нужно Резать разрезать одежду. Резать. У кого сейчас. Вы готовы оказать первую помощь прямо сейчас? Знаю, Кто готов оказывать первую помощь прямо сейчас? Бедно. Прямо сейчас. Вот если есть будет кровотечение, есть желающие оказать помощь? Ну, желающие есть, но возможно. О, то есть получается, что желание привело нас сюда. Это же хорошо? Правильно? Мы тратим свое время, свое свободное время, все, да, для того, чтобы научиться оказать первую помощь. А от хочу до могу должно быть Умею и обладаю. Чем мы умеем? Мы умеем оказывать первую помощь, мы учимся определенным тактикам. А обладаю я чем? Чем вскрыть одежду для того, чтобы посмотреть, где ранение? Ножницы. Покажите мне, пожалуйста, ножницы. Есть ножницы? ножницы? Нет, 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 давайте не путать ножницы с ножом. Потому что если мы говорим о... Не прячьте далеко. Если мы говорим о ножницах, то с помощью этих ножниц с тупой нижней браншей, либо детские ножницы, да, мы можем вскрыть одежду. Если мы хватаем брутальный тактический нож, то, соответственно, мы что мы делаем? Мы умножаем количество ранения. Потому что что мы делаем? Мы же брутальный, мы хватаем его штанин и начинаем ее вот так вот резать. А особенно если у нас выброс адреналина, то что мы делаем? Мы еще этот <свят> адреналин немножко дальше мы угоняем. То есть вот это нож. Ножом можно порезать колбасу вот, и, э, и жить с ними. Если мы говорим о маленьких ножницах, то попробуйте, пожалуйста, отрезать хотя бы какую-то часть своей одежды этими маленькими ножницами. <свят> Хорошо. <свят> Итак, мы говорим о том, что нам сначала нужен доступ. После того, как вы увидели рану, нам нужно понять, как сильно из нее кролит. И если я спрошу, чем отличается венозное крочение от артериального, мне тут хором. Так что мне заложат уши, будут рассказывать, что венозное кровотечение оно темно-красное, вытекает из раны медленно, а артериальное оно яркое, алое и будет шарашить на черной одежде, в темноте машины, в темноте транспортного средства, либо же в яме какой-то, да, если мы уже говорим типа таких каких-то боевостолкновений. То есть мы хотим на форме, на одежде найти яркий крововыток. Не при свете дня. По этой причине, да. Кровь артериальная, она светлая, да, она в момент, когда только-только нарушается целостность артерии, она выскакивает из раны пульсирующей. Вопросов нет. Но эта пульсация уменьшается с чем? Количеством... С... с количеством крови, вичества, с количеством крови да, со, со временем, то есть с падением давления. По этой причине именно с падением давления артериальное кровотечение впоследствии оно сильно не э, пульсирует, оно просто, оно просто вытекает очень быстро. Да, венозное кровотечение медленно относительно к, э, артериального, но не относительно капиллярного. Венозное кровотечение также опасно для жизни, особенно если это вена плечевая, бедренная. Познакомьтесь с просветом вашей бедренной вены. Вот это практически есть, есть объем, есть просвет вашей бедренной вены и бедренной артерии. По одной простой причине, потому что наша нога это объединяет 20% тела. Рука, соответственно, намного меньше. Если это сонная артерия, да, как мы говорим обычно, сонная артерия, да, или э, еремная вена, то все, что выше сердца, имеет еще больше давления. По этой причине, если мы видим, что крововыток большой, набухла одежда в районе раны, мы видим, что вытекает кровь, не имеет значения, венозная она артериальная. Первое, о чем мы должны подумать, нам нужно работать с постарезом. нам нужно останавливать кровь. Но я к нему подхожу, на нем рана, да, а у меня руки-то какие? Гол. И я понимаю, что ценой собственной жизни, точнее своего здоровья, да, Борьба с инфекцией не проходит. То есть мне нет смысла наливать на рану, что я в данный момент должен оказать ему помощь. И в данной ситуации я могу придать рану своей рукой. У меня рана э, на руке. У меня травмированная кожа, пересушенная кожа. И я что делаю? Зажимаю эту, этой рукой его рану. Конечно, если сказать, это же героически, мы же спасаем жизнь человеку. Но что, ценой собственной жизни а гепатит, а вирус иммунодефицита, да? А есть другие вирусные заболевания. То есть мы хотим вляпаться в кровь пострадавшего? По этой причине первое, о чем мы должны подумать, о защите собственных рук. Если мы говорим о том, что мы хотим оказывать первую помощь, помимо того, что у нас есть ножницы, или то, что мы можем применить в качестве ножниц, нам нужно еще и защита рук. В качестве защиты рук что мы можем применить? Можем применить перчатки. У вас есть перчатки с собой? Есть. Прекрасно, если есть с собой. Если нет, тогда решайте эту проблему, и перчатки нужно будет покупать. Размер перчаток имеет значение? Да. Кто знает размер своих перчаток? 6-7. 6-7. L, X, XL, XS. Да? 3XL. То есть, опять-таки, размер перчаток, он бывает разный. Если, допустим, я сейчас надел перчатки на себя достаточно ну, качественно, быстро, то это перчатки моего размера. А представьте себе ситуацию, что я передаю э, еще перчатку, допустим, крупному мужчине, солидному мужчине, да? Или хрупкой даме. То есть, это что? Один не, на, не наденет на себя перчатки, а вторая что? Она просто будет с нее падать. Поэтому еще и размер перчаток имеет значение. Ваши перчатки. Хорошо. В качестве перчаток, которые удобно использовать на улице, мы можем с вами использовать так называемые перчатки парамедика. Или перчатки достаточно плотные, качественные. Их тоже можно купить в городе Киеве. Они продаются при медицинских стационарах. Их можно купить на рынке юность. То есть вот такие вот перчатки можно использовать. Чем они лучше, чем те перчатки, которые я делал изначально? Вот эти. Они плотнее. Все перчатки одноразовые. <сосудие> да. То есть много <сосудие> э, да, раз перчатки не и -перчатки, перчатки кожаные, да, из кожзама, которые мы носим каждый день на улице. <сосудие> <сосудие> То есть я <сосудие> делаю перчатки. То есть если я работаю с пострадавшим, хватаю аптечку, есть что? Есть замки. Если мне еще нужно этого пострадавшего транспортировать, либо хвататься за э, транспортировочные средства, то они просто у меня порутся. И в пылу борьбы, когда во, во мне э, шарашит адреналин, я просто могу этого не заметить. И у нас есть соревнования бригад скорой помощи в нашей стране. И вот когда их проводишь или участвуешь в них, в качестве там, помощника судьи, да, то есть подходишь потом к э, бригаде, бригада на адреналине, бригада оказала помощь, она довольна собой, ты говоришь, доктор, посмотри на свои руки, а у нее все перчатки в лохмоте разорваны. По этой причине, первое, о чем мы думаем, мы думаем о том, что нам нужно защитить себя. По этой причине вы должны защищать себя и использовать современные средства. Помните о том, что перчатки могут быть обычные хозяйственные. То есть можно купить обычные хозяйственные перчатки и с помощью этих перчаток тоже нормально можно оказывать помощь. Мне не нужна тактильная чувствительность по причине того, что я его пальпирую по образцову строжеска. Нет, мне нужно просто грубо взять, зажать раму, зафиксировать жгут, схватить его потом и ловотенгол бежать вместе с ним в бригаде скорой помощи. Поэтому мне нужны перчатки, чем грубее, тем лучше. Есть э, латексные, прекрасно. Есть э, более плотные перчатки, прекрасно. Есть еще более плотные перчатки, еще лучше. Это ваша защита. Нет ничего, что мы можем придумать в качестве э, аналога перчаткам? Покрик. Кулек, наверное, любой, то есть любое, что-то плотное, что можно... Меня изобретать. интересуют конкретные мнения сейчас. Вы собрались для того, чтобы учиться первой помощи, поэтому сейчас нужно напрягать свои мозги. Мусорный пакет. Мусорный пакет, Покрик. Покрик. Мусорный пакет. прекрасно. У нас, то есть можно... То есть мы должны задать грану, мы должны остановить кровотечение. Что еще может быть? Может быть это файлик. Допустим, если у меня сумка, у меня в сумке какие-то документы, я могу вытряхнуть файл и одеть. И первое что, я должен сделать, первое, что я должен сделать, я должен прижать рану рукой. Ну, не повезло. Прижать рану рукой. То есть я вижу, что у него есть ранение. Я понимаю, то есть я обеспечил доступ ножницами, да, то есть гипотетически. И понимаю, что в данный момент мне нужно останавливать кровотечение. Каждый из вас понимает, что человек, из которого вытекает кровь, из него равно вытекает жизнь. По одной простой причине. В крови кислород этот кислород должен быть доставлен к нашим органам. А есть очень кислородозависимые органы. Сердце, мозг, да? легкие почки, и нам нужно туда доставить кислород. Поэтому первое, что я делаю, когда я вижу рану, я прижимаю рану рукой. Сильно-сильно. Сильно-сильно. Я применяю прямое давление на рану. Откуда вытекает, туда и давлю. Возможно, если есть на то возможность, я приподнимаю руку. Да? То есть, но я в любом случае давлю таким образом, мешая крови покинуть сосуды. Чем сильнее я давлю, тем эффективнее мои действия. Он э, как себя будет чувствовать? Он будет доволен тем, что я давлю? Нет. Почему? Больно. Равно... Ему больно, правильно? Давайте я отпущу. Теперь он счастлив, но очень недолго. Тогда я опять буду давить. Можно ему поручить самого. Вот самое главное, друзья, что боль это синдром. Но синдром жизни. То есть ничего ему не болит. И человек в бессознательном состоянии тоже может не болеть. Поэтому мы прижимаем рану Сильно-сильно. Я собираюсь его эвакуировать. Мне его нужно куда-то тащить. Я не могу вести моего товарища, да, плюс осуществлять прямое давление. Поэтому я должен свои руки чем-то заменить, правильно? Yeah. Я должен иметь их повязку. Она называется давящая повязка. Uh -huh. Або на украинском мой повязка счет тысная. Uh -huh. То есть такая повязка должна быть. Я беру марлевую салфетку. Кстати, скажите просто, она должна быть стерильной. Да. Yeah. Yeah. Ну, так. в экстренных yeah. ситуациях можно не обязательно. Смотрите. Да, а, там ладно, что... okay. Смотрите. А, стерильность повязки. А может а, обеспечиваться данным помещением? Нет, нет. Так, я не знаю, что кто-то с собой принес, да? То есть нет, стерильность нет, помещения нет, просто потому что у нас нет чего. Стерильного Стерильного нет. Нет. У нас, у, нас, у нас нет чего сейчас. Бактерицидных ламп, да, то есть у нас, у нас нет операционной, перевязочной. Поэтому салфетка должна быть чистая. Рекомендуем вам в качестве салфеток либо покупать отдельные салфетки, либо есть даже целый так называемый марлевый отрезок. С собой перенесли переварочный материал? Да. Многие. Умницы. То есть, соответственно, вам нужно не только бить, не лечить. Бинт фиксирует перевязочный материал на теле человека. Фиксирует перевязочный материал и никак не лечит. По этой причине я накладываю марлевую салфетку и продолжаю давить. Если у меня есть человек, который находится в адеквате и в сознании, кстати, в сознании и в адеквате две разные вещи, вот, я прошу его надавить на раму. Надави на рану рукой, сильно-сильно, сильно. Он же заинтересован уже, правильно? Это его мотивация, его проблемы. То есть я давлю. Но опять-таки, оставить так не могу. Потому что он пассажир ненадежно сейчас потеряет сознание. Потому что от вида своего крови, либо от той же кровопотери. И мне нужно чем-то заменить мою либо его руку. То есть чем-то таким же. Чем я могу заменить? Валик. Какой-то валик мне нужно, да? То есть, а потом это все прибентать бинтом, шарфом, там, жгутом, чем угодно. Я собираюсь это сделать. И э, вот я ищу, у меня есть бинт, э, у меня есть какой-то бутылек, да. То есть какие-то еще есть вещи. А. У меня есть мобильный телефон. Ну, слышал -то. То есть это может быть телефон пострадавшего, да? <срёк> <срёк> Какой-то элемент, э, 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 какой и начинаю с ним фиксировать. <срёк> ну, допустим, вот я взял э, э, там, бинт да, то есть я его в качестве элемента давления, который заменяет руку пострадавшего, осторожно накладываю. Раз, два, три, наложили, прижали. То есть он прижимает сам. И теперь фиксирую. Беру тот же наш бинт, отечественный, героический бинт, да, и начинаю с ним работать. Ну, первое, что мы с ним познакомимся. Так, а бинт прикладывать вот тот валик поперек раны или вдоль раны? Вдоль э -э сосуда. То есть так идет кровотечение. Бинт наш отечественный из китайской марли. То есть можно, соответственно, вот так вот нанести его на рану. Но помните о том, что чаще всего мы когда наносим, он у нас герически mm -hmm. разрывается. По одной простой причине, Он не качественный, он не делает у нас качественный передачный материал. Поэтому, что мы делаем? Мы сначала делаем два фиксирующих хода или оборота, или тура бинта, чуть-чуть ниже. ниже раны. Вот первый ход можно даже аккуратно заложить под второй. Качественно делаем. То есть мы закрепились на ране. И потом последовательно фиксируем. Идем дальше. Достаточно жестко. Пострадавшему больно? Да. Раскричи, значит что? Жив. Дышит. Дышит, дыши, значит что? Сердце? Все хорошо. Все хорошо. Мы, кстати, осуществляем психологическую помощь. Психологи есть? Да. Молодцы. Как нужно оказать психологическую помощь? Нужно сказать человеку? Терпи, казак. Все будет кое-как. <свят> ни в коем случае нельзя обещать ничего хорошего. Просто все будет, все будет кое-как. Да? Мы сделаем все, что можем. Я фиксирую рану. Заметьте, что всегда иду сначала от периферии к сердцу. Тем самым я сжимаю сосуды и оттуда уходит кровь. И мне нужно, чтобы она не скопилась в депо и не причинила отечности и болевых ощущений. Я зафиксировался. Теперь что мне делать? Скажите, пожалуйста. Я готов использовать ваши рекомендации. Что мне делать дальше? Да, ну, разорвать вот То есть разорвать что-то? Обрезать ножницами. Либо же, учитывая качество бинта, ну, вот оно идет. Да. Ну, разорвать это пополам. А, а, можно можно? можно? Да. Завязать завязать узелочек. не Окей, можем? то есть все это возможно, да? Но проще. Реально проще работать, когда у вас есть, ну или в моем бардаке. cuaste. Cuaste, e Есть. Дома. дома. А у меня есть с собой, потому что я готовился к данному мероприятию. И, соответственно, я готов прямо сейчас оказать помощь. И не потому, что я умнее вас. Ни в коем случае. И не потому, что у меня больше желания, чем у вас. И ни в коем случае. У меня даже его может быть меньше. А потому, что просто у меня есть сила и средства. И если у вас есть знания, у вас еще должно быть что-то, что поможет вам эти знания применить. Кстати, хочу вам сказать, что оказывать качественную помощь подручными средствами не всегда возможно. Потому что сначала нужно уметь их оказывать штатными, чтобы потом придумать, а что же можно вместо штатного подручными итак я беру пластырь и грубо но эффективно фиксирую его так чтобы повязка никуда не держалась зачем мне чего то еще делать если я в данный момент сэкономил время и теперь его эвакуирую повязка должна держаться и повязка должна давить мы проверим не сорвало ли я вам вот наш коллега пытается давить он мне денег не должен известно да? я мог профилонить но в данный момент повязка держится на теле если повязка хлюпает если повязка пропиталась кровью, мы берем еще марлевую салфетку. Раз. Мы еще берем какой-то элемент давления, либо же, может быть, еще какой-то бинт. И всю эту историю опять-таки жестко и качественно фиксируем. То есть, я вот То есть получается поверх этого делаем еще. Причина. Если мы старую повязку снимем, там есть уже какие-то сгустки крови, которые нам помогают трамбировать данное кровотечение, мы их просто сорвем, и кровотечение возобновится. Потому что есть профессия. Сосудистый хирург. Люди, которые сшивают сосуды. И нам этого человека нужно вести туда. Да, возможно, если это небольшая вена, если это капиллярное кровотечение, чего-то еще, то э, этого не потребуется. То есть пройдет э, защитная реакция организма, соответственно, э, просвет сосуда у нас зарастет, то есть э, тромбоциты э, склеятся, и мы будем с вами иметь э, закрытую рану. Но в данный момент возможна ситуация на плече, Возможно ситуация э, брюшная стенка, возможно ситуация ноги. И эти сосуды нужно шить. По этой причине мы его транспортируем в больницу. Это не сложно? Это понятно? А если...